оказывается. Нет, надо брать какой-то... Ой, блядь! Сука! Пиздец, ёбаный в рот. Сука. Твою мать! Ёбаный шакал. В которых лишь пустота. Я себя сделала сама. Я никому ничего не должна. Отпустила. Там кто-нибудь поедет куда-нибудь, нет? О, блядь! Сука! Гандон ебаный ты, блядь! Интересно, что это Питер? Только в Питере это реально. Да, ловить не смогу. Палку уже скачет. Все в норме, жизнь она как скачки на ипподроме. Это южный гангста-щит, пить все, что горит. Ебаный в рот. Охуеть. Тихо, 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 тихо. Опа, тихо, тихо, тихо. Это занесло. Стройматериалы, поехали. Ой, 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 ой.
Ладно. Я не знаю, Саш. В британском парламенте с тронной речью. Послание открывает первую сессию главного законодательного органа страны. Блядь! Все, пиздец. По итогам всеобщих выборов 17. Сейчас-то пробок нет, поэтому быстрее доедем. Там светофор опять стоять. Не, ну ты же, я говорю, тут быстрее всегда получается. Ёпта, нихуя себе. Регистратор, вот первая запись. Офигеть. Охуеть.